Давай я не буду поэтом. Наладим устойчивый быт. И ты меня станешь за это хоть чуточку больше любить. Закончу выдумывать порох и сдам, наконец, на права. Во всех наших ссорах и спорах ты будешь привычно права. Свезу на помойке те книги, что пыль порождали в дому. Ввяжусь на работе в интриги, и горя не станет уму. А в гости всегда по субботам общение, песни, коньяк. И к черту любая забота, я муж, а не просто свинья. Раздам двум продвинутым внукам листы, где бежало перо. Поэзия, старая сука, не пнет, словно бес под ребро. И скажет подруге: прикольно, нормальный мужик под рукой. Покойник жил очень покойно. На кой тебе нужен такой? Откликнись на зов мой негромкий, стремящийся издалека. А время пусть тихо в сторонке нас ждет в нетерпении, пока мы выйдем из призрачной тени, где были уют и покой, и рук наших переплетение, и сон безмятежный такой, и страх мой почти пионерский, и рокот желания приди, и губ вкус упругий и дерзкий, и жар твоей крепкой груди. А после минуты покоя весь мир за китайской стеной и медленный запах левкоя, что будет навеки со мной. Спасибо за отклик прощальный. Опомнившись, время пошло. Рояльный, венчальный, печальный, тот звук, что в приют чужедальний, лишь чудом ко мне занесло. Спасибо.